Наконец-то мне подвернулась возможность побывать в Мексике и осуществить свою мечту – увидеть руины цивилизации племен майя. Приезжая в новую страну, всегда хочется попробовать национальную еду и что-то новое, необычное. Вот и сейчас нам предложили такосы и суп из требухи под названием малонга. Территория курорта очень большая, и до отеля нас подвезли на гольф-каре. Сейчас посмотрим, что у меня за номер. Если вы когда-то видели рай, то это только здесь. Это моя большая комната на одного человека. Стоп! Кадр отличного настроения. Люблю жить в движении, а курортная атмосфера превращает мою старость в радость. Ко мне присоединилась девушка из Канады, и мы позажигали, оторвались по полной. Пусть завидует нам пожилым, что мы остались навек молодыми. Первое впечатление – все невиданной красоты. Небо, пальмы, необыкновенные бассейны, лежаки под соломенной крышей создают прекрасный панорамный вид. Милая мексиканка предлагает сервис по фотосъемке. Наверное, это скоро уйдет в лету, потому что намного интереснее смотреть видео, где все в движении. Скоро рождественские праздники, и интерьер украшен по-особенному. О, сразу видно 5 звезд. Я уже не хочу отсюда уезжать. Интерьер порадовал мой глаз. А как приятно после занятия йогой пройтись по берегу моря, увидеть, как волны накатывают на берег, и солнце все озаряет рассветом. Захватывающий вид на море, чистый белый песок, пальмы и синего цвета неба – отличный ракурс для фотосъемок. Птица черного цвета – это большехвостый гракл. Они очень громко чирикают. Сделаю фото на память. Идет подготовка и уборка пляжа. Белая ротонда – украшение и место для поэтического отдыха. А мы передаем привет Америке. Енот – это коренной житель дикой природы. Положил глаз на мой рюкзак и кинокамеру. Настоящие мангровые заросли. Наступает время ужина. И по плану сегодня японский ресторан. Интерьер в национальном стиле, а кухня в традиционном. Шеф-повар показывает завораживающее шоу, приготавливая вкусную японскую еду. Это блюдо называется японское теппаяки. Что там только нету. А сой-соус? Ага. Enough. Oh, they're just Julius! Yeah! Enough. Okay, thank you. Oh, cheers! После вкусного ужина вечерний неторопливый променад. И вот опять намасте, путь к здоровью, приветствие солнцу Сурья Намаскар.
кефир, йогурт natural, йогурт дуранс, raspberry йогурт. Разнообразные орехи и фрукты. Рис, райс, Францис, hot cookies. Кроме шведского стола можно заказать разнообразные блюда с яйцами и беконом. Сегодня решила посвятить день городу Плая-дель-Кармен. И начинается он с окраины 5-й Эвеню. А для того, чтобы не заблудиться, я фиксирую адрес 5-я Эвеню и 102-я улица. Вечно зеленое мангровое дерево является самой богатой углеродом экосистемой на планете. Вот так проходят будни простых мексиканцев. Едет грузовик со старыми матрасами, велосипед, коляска стоит возле дома. Это руль. Ну легко и он шевелится, легко двигается. Ого, цены на медицину. Пачка парацетамола стоит $10. Это главная туристическая пешеходная улица с барами, ресторанами и магазинами. От курорта Парадисус до центра и пляжа идти 4,5 мили. Лавки всякие, табаку. Когда-то здесь была рыбацкая деревня, где жили древние племена майи. Сейчас это одно из самых популярных мест после Канкуна. 12 декабря. Цветет акация. И толпы туристов со всего света. Вау! Yeah, I see. Hola. Ого, Майкл. Hola. Gracias. Богиня Натараджа танцует танец в ореоле огня на ребенке, в котором сидит дьявол. Рядом примостился Ганеша, бог мудрости и удачи. Часто можно встретить военные патрули, так что насчет безопасности можно не волноваться. Километры развлечений, музыки и настроения. Здесь круглый год царит веселье и лето. Я буду всегда приезжать сюда. Давайте окунемся в атмосферу туристической улицы города Плая-дель-Кармен. На центральной площади построена католическая церковь Пресвятой Девы Марии, где ведутся бракосочетания и мессы. Люди приезжают со всего мира посмотреть впечатляющую церемонию Володаров. Ритуал начинается с танца, благословляющего полет. 600-летний танец Володаров, летающих мужчин, это танец плодородия. Во время церемонии 4 участника поднимаются на столб высотой до 40 метров, привязывают себя за ноги и, кружась, опускаются на землю. 5-й участник сидит на самой верхушке, играя одновременно на флейте, маленьком барабане, вращая при этом ногами квадрат. Володары, словно птицы в полете, раскидывают руки. Совершив 13 оборотов вращения вокруг шеста, достигают земли. Потомки индейцев майя в национальных колоритных костюмах исполнили древнейший ритуал. Самая знаменитая скульптура называется «Ворота в город» или «Портал майя».
Это 17-метровая бронзовая статуя, изображающая женщину и мужчину в каком-то романтичном полете от воды и ветра. Эта площадь не только для туристов, но и для местной тусовки. Здесь даже собираются шаманы и за какие-то чаевые изгоняют духов из вас. Вдалеке виднеется терминал желтых корабликов, которые курсируют на остров Касумель, где можно поплавать с дельфинами и посмотреть подводный мир. В мексиканском стиле построения присутствуют лестницы, веранды, внутренние дворики. Стены украшены традиционными керамическими изделиями в виде тарелок, масок, кукол и богато декорированных зеркал. Пятая Эвеню украшена шарами с идеальной поверхностью, с индейским орнаментом и с изображением лиц. Культовый хэштег Мексики – уличное искусство и граффити. На них не указывается автор. Смысл таких картин каждый понимает по мере своей развитости. Появился этот стиль здесь в 1942 году. Тулум – это то, ради чего сюда можно приехать. Ставьте лайки, будет классный контент. С интересом послушали историю древнейшего археологического города Майи на побережье Карибского моря. Ступив на землю Майя, чувствуешь себя участником жизни Вселенной, где лучший скульптор – это природа и эпоха. Жемчужина Мексики – полуостров Юкатан. С 1950 года ведется развитие курортной зоны. Тулум – это древний город индейцев майя, который почти без изменений сохранился до наших дней. Около 6 миллионов туристов ежегодно посещают эти места. Расцвет города Тулум пришелся на 13-15 века. Здесь жило последнее коренное поселение индейцев племени майя. Пробраться к берегу сквозь густые джунгли не так-то легко. Игуана! О, есть жизнь на Марсе! Символ Мексики. Смотришь на развалины и чувствуется вечность. Ведь здесь и до нашей эры была цивилизация. В храме Эль-Кастильо была обсерватория, откуда велись наблюдения за движением Солнца и другими планетами. Феерический вид на море и пляж дает наслаждение, а теплый ветер уносит в те далекие времена, когда здесь была цивилизация майя. По углам территории находились сторожевые башни, а для строительства применялись камни известняка. Руины древнего портового города привлекают туристов, и все больше людей хотят познакомиться с миром и культурой древней цивилизации. Постройки зданий сооружались на высоком постаменте. После первых захватов территории испанцами к концу XVI века город стал пустеть и был заброшен совсем. Обычно после этого джунгли со временем пожирают поселения, но Тулум как-то сохранился и до наших дней. Такое разнообразие качественной ручной работы сувениров я еще не видела и приобрела себе календарь Майи. В Карибском море очень богат внутренний подводный мир. Убедиться в этом мы решили, одев маски, поплавать в лагуне. Коралловые рифы и разноцветные рыбки в прозрачной теплой воде – приятное времяпровождение. Судьба туриста на Юкатане – сначала пожариться на солнце, а потом охлаждение на все тело.
Крутое завершение однодневной поездки, где закатная атмосфера под звуки чирикающих граклов приводит прямо в ресторан. От предметов, украшающих территорию, чувство голода переходит в состояние восторга. Обед с национальной кухней майя по древним рецептам плюс прохладное мохито оставляет приятное послевкусие. Наелись до отвала и в завершение посетили пляжный клуб с шезлонгами и маргаритой. Ритуал удался! Если вам понравилось видео, ставьте лайки и подписывайтесь. Ваша Таня. Таня 7038.